Я не люблю слово «тренд», потому что сейчас это слово проникло вообще во все сферы вообще жизни человека и стало таким противным каким-то словом. Вот. А если говорить о том, что все-таки мы должны учитывать, понимая ценность жизни, то надо говорить о ценности не только своей жизни, а о ценности жизни всего, что нас окружает. Животных, растений, воздуха, которым мы дышим, воду, которую мы пьем. Это, наверное, основная история, которая должна проникнуть в сознание. Это, наверное, должны, я уверена, не наверное, а просто уверена, должны преподавать в школе, уметь смотреть созерцанием. И все-таки философское отношение к жизни, что она конечна, и поэтому после себя нужно оставить чистый след. Это раз. Второе, почему «Царское село»? Когда начался этот проект, мне он очень понравился, потому что я редко делаю показы на свежем воздухе, а делать показ в таком замечательном месте, как «Царское село», это вообще большая честь, потому что это волшебное место, исторически волшебное, конечно. Но это райский уголок абсолютно. Если говорить и о парке, и обо всем, что там сделано. Потом, я думаю о том, какое количество труда туда вложено и вкладывается каждый день в то, чтобы цвели пионы, и чтобы были эти деревья, и все сохранить. Потому что там у меня, например, есть любимое дерево, это дальневосточная сирень. Огромное белое дерево, которое прямо за, по-моему, называется собственный садик, да? Я просто всякий раз прихожу, любуюсь, почти, можно сказать, на него молюсь. Так, а коллекция? Коллекция называется «Сад в саду». Это, во Фрейлинском садике будет внутри на траве сделан еще один сад из растений, которые в оранжереях. Потому что после посещения оранжереи я вообще еще перед оранжереями и людьми, которые там работают, просто в восхищении. Потому что я сейчас пытаюсь вырастить и выращиваю свой сад маленький. Я понимаю, сколько это труда. Это просто, это, конечно, удивительный труд, но его так много. И эти яблоневый сад там, и вообще сама архитектура этих оранжерей, она потрясающая. И работники все просто прекрасные, чудесно там. Они сделают садик, я приеду завтра, мы будем его монтировать. Потом меня к этому саду пойдут в показе 11 тружеников, или назовем их монахов. И они будут делать вид, но я надеюсь, что для них найдется работа, там что-то надо будет полить, что-то подстричь, в общем, нам объяснят, мы это сделаем. И 4 аристократа. Вернее, аристократки, наверное. Может, аристократы. Я еще не решила, потому что там в некоторых костюмах такого явного гендера нет, особенно в исторических костюмах. И китайских. Поэтому часто китайские девушки переодевались в юношей и так далее. Китайцы очень активно ведут пропаганду своей красоты и истории, имея в виду популяризацию в фильмах, да, в этих дорамах. Можно, конечно, их и не смотреть, но, в принципе, если ты делаешь Китай, или как я вообще всю жизнь влюблена в Китай, я так могу сказать, что мне очень даже хорошо.